Мелких таких, так что с мультиком. Барашки. Это здесь купаться, да? Нет, дальше вам посмотреть. Пират современный на Карибском море. Вот, блин, забрали. Вот поехал печатать. Ага. Сейчас в фургончике. А тут везде акары. Что? Акар. Что это? Ну, вот этот акар 4, тут 6, тут 8. Лодка называется. Да. Пирс. Пришвырнул. Кто-либо хочет купаться? Оставайтесь здесь, конечно. А второй правда можно загорать.